Давненько это было. В те времена, когда народ получил свободу выбора, где им сажать картошку, и москвичи рванули скупать по дешевке брошенные дома в деревнях Тверской, Рязанской, Калужской и других ближних областях. Купили и мы домик в Тверской губернии. На машину денег не осталось, поэтому добираться приходилось ЖД-транспортом. В основном электричками. Ох, что творилось на вокзалах. Не знаю, как сейчас, давно не был. Ну и вот, суббота, Ленинградский вокзал. Народу в ожидании электрички 11:40 на Тверь, как комаров в болоте. Огородники, рыбаки, байдарочники, студенты, бомжи. Мама, не горюй. Мне до Твери, там пересадка и дальше. Затарился я капитально. Велосипед, рюкзак и собака. Не баллонка, а дог. Стою я и грустно размышляю, как я буду со всем этим хозяйством пробиваться в вагон. А ведь еще и посидеть хочется, а ехать-то 3 с лишним часа только до Твери. Смотрю, рядом молодая симпатичная мамаша с 2 детьми, лет примерно 5 и 7, с чемоданами. И явно не москвичка, потому что глаза у нее заклинило в распахнутом положении навсегда от впечатлений. Детки трескают мороженое, а мамаша, чувствую, терзается той же мыслью, что и я. Как сесть с этим табором? Ну, я и подкатил к ней с предложением объединить усилия. Я говорю, возьму рюкзак и мальчика вашего, сяду, займу место, а мы потом с вами уже затащим все остальное. Сказано, сделано. Сели мы удачно. Занял я крайнее купе, так сказать. Народу битком, но желающих нас потеснить особо нет ввиду лежащей в проходе Дагини Даши. Без намордника. Коммуникабельные дети за погладить собаку быстренько выложили, что они едут в Калашниково, часа полтора от Твери в сторону Питера, к бабушке. Едут из Тюмени, где их доблестный папка продолжает повышать благосостояние семьи добычей нефти и подтянется позже. Ну и зашибись. Мне еще дальше этого Алкашникова, значит, в Твери будем действовать по отработанной схеме. Уже хорошо. Девочка младшенькая, по странному совпадению, тоже Даша. Вдруг захотела писать. Мама ей, потерпи. А что терпеть? Лучше не будет. Идите, говорю, на перрон и не стесняйтесь. Здесь сейчас как на передовой. И сходили они удачно, возвращаются. Минуты 3 до отправления осталось. Слышу рев. Даша споткнулась и уронила сандалик между перроном и вагоном. А мама говорит, да наплевать. А Даша сопли по щекам размазывает, новые сандалики только купили. Ну, ее можно-то понять. Выскочила маманя посмотреть, нельзя ли как-нибудь сандалик достать. А тут-то двери и закрылись. И я в окошко вижу проплывающее мимо изумленное лицо. Долго-долго помнить буду это. Про стоп-кран я даже не думал. Какой смысл? Пока доберешься до него, пока народу объяснишь, руки оторвут. Едем, и я прокачиваю в мозгу варианты. Сойти где-нибудь, а смысл? Сойти и вернуться, и чего? Сдать детей и багаж ментам? Вариант. Но сколько из меня менты будут душу вынимать? И через сколько мама с детьми встретится? Еще бы знать, что в голове у этой курицы. Так, про эту ворону, без вещей, денег и документов, которая осталась на перроне в Москве, вообще не думать. Сама пусть выпутывается. Доехать до Твери и там оставить детей. Хорошая мысль. Но где Тверь, там уж и Калашникова. Я знаю пункт их назначения. И она знает, что я знаю. Если у нее в голове не совсем труха, то определится. Решено, едем до Калашникова. Так, теперь дети. Даша орет, не собака. Это нормально. Надо бы их как-то различать, а то откликаются обе. Значит, собака останется Дашей, а это будет Дарьей. Очень хорошо. Публика окружающая косится и шушукается. Да насрать на публику. А вот парнишка Коля мне не нравится. Очень спокойный какой-то. Не ревет, не требует повернуть пояс, не суетится. Смотрит мне в глаза и говорит: «Дядя, вы ведь нас не бросите?» О боже, чуть слезу из меня не вышиб. Много хорошего я про этого пацана про себя потом сказал. Такой вот сибирский мужичок, лет 7. Успокоил сестру, без сюсюканья сказал: «Хватит реветь». И та и притихла. Да, серьезно, в этой семье поставлен вопрос непререкаемости мужского авторитета. Накормил он нас всех 4 булочками, напоил минералкой, достал из кармана сумки билеты, документы, деньги, отложенные, видимо, на дорогу от основной суммы, отдал это все мне и уже окончательно расслабился. Один раз за всю дорогу я чуть было не смолодушничал.
Идет по вагону милицейский патруль, и смотрю, бабка ряда через 3 от нас тормозит их и начинает им что-то втирать. На нас косятся. Ну и ладно, думаю, значит судьба. А Коля это дело просек и говорит: я в милицию не хочу. Так, ваши документы. Вот наши документы. Куда следуем? В Калашниково. Это ваши дети? Мент, ты же видишь, что это не мои дети, я их сопровождаю. А вот нам гражданочка сказала, что у них мать отстала от электрички. Да нет. Мать их, мать, нас провожала. Хорошо, что я не стал дергаться и орать, когда электричка тронулась. Сама осталась в Москве, будет позже. А что ты хочешь, мент? С вами пройти? Ну хорошо, тогда вот бери велосипед, рюкзак, 2 чемодана, собаку, девочку, не дай бог разбудишь, и пошли. А сам про себя вспоминаю, есть ли у нас в УК уже статья от киднеппинга или еще нет. И тут Коля говорит: дядя Андрей, я писать хочу. Это произвело на ментов впечатление. Почесали они тыквы и свалили. Повел я мальца в тамбур. Чего ж, говорю, ты дядек милиционеров не любишь? А от них, говорит, пахнет всегда плохо. Водкой и носками. Итак, Тверь, конечная. Чемодан. 1. Мамина сумка. Даша. Чемодан 2. Дарья. Велосипед. Рюкзак. Коля замыкающим. Ё-моё. Дарья в одном сандалике. Нехорошо по чужим вещам лазить, а что делать? Коля, ищем обувку. Нашли. Люди добрые, сами мы не местные, помогите, кто чем могет. А именно перебраться на другой перрон, где электричка на Балагое. Ну, людьми добрыми наше отечество не скудеет, лишь бы чемоданы не стырили. Но я не представляю, кто тут может бегать быстрее Даши, еще и с чемоданом. А помогли нам 3 солдата-срочника. Мы отблагодарили сигаретами и пивом. Все довольны, ура, едем дальше. И вот Калашниково. Хорошо, что мы озаботились сесть в первый вагон. Так, Коля, вперед, тормози локомотив, чтобы нам сгрузиться успеть. Ну до чего толковый пацан? Дарья, мамина сумка, велосипед, рюкзак, чемодан 1, чемодан 2, Даша последний. Все, Коля, отпускай паровоз. Сели на травке. Чувствую, устали все. Я и сам бы прилег и задремал. Часов 6 уже в дороге. А сколько они еще от своей Тюмени ехали? Так, не ныть. Я капитан этого непотопляемого судна. Коля боцман, Дарья будет штурманом, Даша лоцманом. Понюхает Дарину ножку и приведет нас прямо к бабушке. Всем молчать. Капитан думать будет. А что тут думать? 2 варианта. Сидеть и ждать маму ворону. 1. И попробовать найти бабку. 2. А как? Двинуться со всем скарбом и спрашивать у каждого, не живут ли внуки в Тюмени? Не такое уж и большое это Калашниково. 5 населения. Ну, за неделю как раз управимся. Так, экипаж, слушай мою команду. Боцман пойдет, найдет мне кусок мела из звездки или какого-нибудь угля. Штурман завязывает лоцману бантики на всех местах. Лоцман это терпит и бдительно охраняет такелаж. Капитан уходит в разведку. Через 15 минут я знал, где живет бабушка. А также с кем, какую держит скотину, что сегодня с утра топила баню. А Пашке ейному на прошлой неделе набили рожу. А вечером, когда мы сидели в летней кухне и уплетали клубнику с молоком, прижимая к груди сандалик, появилась мама ворона. От нее за версту пахло валидолом, карвалолом и настойкой валерьяны. Потом она сказала, что нисколечко не волновалась, потому что сразу решила, что я порядочный человек и детей никуда не сдам и довезу их до самого Калашникова. И заплакала всего лишь только 1 раз, когда, подъезжая к Калашниково, увидела огромную надпись во весь перрон кирпичом по асфальту: «Мама, мы ушли искать бабушку».